Пол-второй. Звук в салоне. Где-то здесь в стойке походу, да? В общем, история стука продолжается. Меняю опору. Вот что в ней может стучать? Ездил без амортизатора и этой опоры, ничего не стучало. В таком вот она состоянии. А вот он, вид изнутри. Ну да, скорее всего, она и стучала. И такая вот история стука. Угу. Раздолбалась все. Так, вот старая опора. Вот новая опора. Старая, я не знаю какой фирмы. Акрон. Ай, блин, это новый Акрон. Новый Акрон Мелли. Вот эта дыра. Прям видно, как ее расхерачило. Вот такая фирма Акрон Мелли. Решил взять 1300 рублей. Прокатился, проверил. С новой стоечкой. Ой, с опорой. И ничего не брякает. Брякает осталось. Брякает в правой стороне остался. Слева все тихо. Поменял вот эту штуку. И ничего не брякает. Так что, если слышите подобный стук, можете даже не ехать в сервис и не спрашивать, что у вас там да как. Просто поменяйте ее. Я поменял всю заднюю подвеску, думал, стук уйдет, потому что у меня были там рычаги под сомнением одни. Но стук остался. Потратил 20 тысяч на подвеску, чтобы убрать стук. А вот эта штука стоит 1300. Лемфердер, конечно, рекомендуют люди ставить. Она 1700 стоит. Я так для проверки взял за 1300. Акрон. Мало Акрон. Вот, история стука ценой в 21 тысячу, грубо говоря, так скажем. А мог бы сразу поменять эти опоры. Я тоже ездил на станцию, он мне говорит, опоры там нечему стучать, они не могут вообще стучать. Ну ладно, как бы тоже так подумаю. А вот оно оказалось, что тут брякать-то чему. Разве что он это, видите, как, наверное, расколошматило вот это вот. Ну и стучало, скорее всего. Вот так вот. Как раз резинка расходилась, плохая стала. И она вот и ходила туда-сюда и стукала об эту штуку. Теперь буду менять с правой стороны. Меняется она очень легко вообще. Без проблем я поменял. Прекрасно. В общем, вот так вот. Вопрос закрыт. Стук, причина стука найдена. Можете идти ремонтировать смело. Всем удачи, до свидания.